Сейчас, короче, пойдем топить костерчик. Вот тут у нас дрова. Вся фигня. Ой, а это кто, именинник? 300 лошадиных сил. Да. Трофим Романович, скажите пару слов подписчикам. Здравствуйте, подписчики, подписывайтесь на Афая. Все, я вырубаю. Мы дошли до места, капец устали. И вот она наша печка, сейчас будем ее откапывать. Сейчас, короче, пытаемся долбить буржуйку. Когда будем топить, уже сниму. Вот, короче, все, растопили печку. Сейчас будем жарить сосиски. Жарим хлебушек. Просто искры фигачат, раскочегарило, смотрите как. Все, жарим сосисочки.